Так, записываю видео для тех, кто не понимает, почему скрипит сорян-блок. Возможно, тупое видео, но кому-то пригодится. Вот это сорян-блок. Это его внутренняя втулка. Она здесь внутри находится. И люди не понимают, почему скрипит. А скрипит она потому, что вот эта внутренняя втулка, она прокручивается внутри. То есть резина перестала держать эту втулку. И здесь по ней можно даже заметить какая-то гладкая поверхность, где она не держалась особо, где сильное трение было, а где она более-менее держалась, и где было слабое трение. Вот по этой причине она начинает скрипеть, особенно в мокрую, холодную погоду, потому что резина становится такая более-менее цепкая, скрипучая. Привет Hyundai Solaris и Kia Rio. И да, и много тем, у кого есть такие сорян-блоки в подвеске. В частности, в данной модели задней балки. Все.